Посольство Божьего 72. Сюда входят по местные церкви и представительства, открытые в городах. Из них социальных церкви 39. И вот представительства и церкви, о а которых я говорила, 23. Общее количество... Общее количество людей в церквях. 1700 человек. Домашние группы в церкви 75. Социальное служение в церкви 41. Направление деятельности, в которой посольство Божье распространяет царство Божье. Детские дома, бездомные, молодежь, подростки инвалиды, созависимые, мужские колонии, женские колонии, пожилые люди, бизнес, женщины, мужчины, семьи, семьи дети инвалиды, творчество, предприниматели, благотворители, профилактика негативных явлений и, конечно же, реабилитация зависимых, а также больницы, где находятся вещи, инфицированные и люди болеющие. Центр открыто 10. Количество, количество колоний, в которых ведется работа, 13. Количество капелланов 9. Учебный центр, духовный учебный центр по всему региону 16. Количество звонков на линии доверия за этот год 2800. 11 человек. на общество. Это огромная цифра. 3 миллиона. 3...